Привет, господа! Хочу я вам начать новую повесть про ремонт на кухне, но он будет такой косметический, то есть по, так скажем, минимуму, насколько это можно сделать. Сейчас я примерно покажу, что тут у меня есть и что планирую сделать. Так, то есть тут ремонт не делался хреновую тучу лет. То есть вот так это все. Ну, это, конечно, обои мы ободрали, но обои были вот такого плана. То есть вот как здесь видите, какое все замечательное. Ну, единственное, конечно, трубы были поменены. То есть, ну, это я уже менял, когда въехал. И проводку я тоже поменял. Остальное все в таком вот удручающем, так скажем, состоянии. Здесь была плитка, я ее уже всю отодрал. Плитка держалась замечательно. То есть, ее вот так вот шевелишь, и она отходит. То есть, ну, зато хорошо оторвалась. Как бы вот так. То есть, плитку всю уже оторвал, вынес. Мебель была вот такого плана, старая советская, в таком охранительном состоянии, где-то прожженная, разбухшая, в общем, полная фигня. Ну, так как деньжищ-то что-то нету, капитальное делать здесь не получится, да и тем более потом в дальнейшем хотелось объединить вот с той комнатой потом, поэтому тут будет, так скажем, косметика. Отодрал плинтуса там все прикольно, за плинтусами особенно прикольно вот эта панель. То есть там щель в другую комнату, где просто закрывается тоже плинтусами. Причем это не гипсолит, это бетонная штука. Видите, такая достаточно, причем она толстая, наверное, сантиметров 10. Если честно, косметику так и не делал. Ну, я и капиталку-то не делал. То есть, ну, там, понятно, по уровню выставил маяки, штукатурить, а как тут, ну, в общем, на пол планирую вот прикрутить фанеру, а стены как-то чуть-чуть подровнять, да, наклеить фартук из плитки, но тут будет все эконом, то есть обои купил скидочные, плитку купил скидочную по 200 рублей, Кухню саму купил тоже скидочную за 10 тысяч. Что еще купил? Линолеум купил тоже скидочный там за 150 рублей квадратный метр. Варочную поверхность газовую поменялся на натяжной потолок. То есть вот так попробуем сделать самую эконом-версию. Ну и первая серия будет, наверное, пол. Вот слышите? То есть все это дело скрипит. Тут уже набито было 2 слоя ДВП. То есть вот такая красотища. Естественно, это все нормально не помыть, не подмести. Поэтому, ну, наверное, надо ее сорвать, по идее. Может, и не буду срывать. То есть, может, сорвать для того, чтобы было видно, где там доски, чтобы прокрутить их клагом, чтобы меньше скрипело. Под ДВП у нас находятся доски вот такой вот необычайной красоты. В общем, теперь, смотрите, я беру 65-е саморезы, ищу, где проходят лаги, то есть смотрим, где у нас набита куча гвоздей. И здесь я, собственно, по одному саморезу, да, так вот, таким вот образом прокручиваю. То есть после того, как прокрутили все лаги, тогда уже можно стелить фанеру. Фанеру я зачем так много саморезов накрутил? То есть я кручу в каждую доску. То есть вот если мы сюда фанеру ложим, чтобы саморез проходил в каждой доске был, чтобы это у нас связалось, так скажем, в единое целое. И то есть получается вот на фанеру у меня вот 5 рядов саморезов. 1, 2, 3, 4, 5. И здесь тоже 5. Все таким вот образом. То есть вот здесь везде идут вот одна доска, вторая доска, третья, четвертая. То есть в каждой доске у меня по 5 саморезов. Конечно, супер ровно так не сделаешь, как если бы мы все это капитально срывали, по новой все делали. Но тем не менее скрипеть это не будет. И, так скажем, по скорости такого ремонта это гораздо быстрее, чем нежели бы срывали, заливали, какой-то другой пол делали.
И достаточно дешево. Ну вот одна фанера стоит примерно 500 рублей. То есть тут у меня уйдет 6 штук и, собственно, 1,5 пачки саморезов. Да, это еще, ну, еще рублей 700. То есть вот и все. То есть пол уже будет, так скажем, под отделку готов. Вот кинул 2 листа. Сейчас уже буду пилить вот эти части, укладывать. Ну, посмотрим. В принципе, если за целый рабочий день, то это можно и ободрать, и застелить фанерой. Я вот вчера вечером повозился, сегодня вечером, думаю, уже все вот это дело добью. Оторву вот эту старую ДВ-пушечку. То есть вот так это все выглядело до фанеры. Ну, в общем, как доделаю, покажу еще раз. Еще вот в чем фишка. Такая, не знаю, нанотехнология. На чем вот эта панель держится, я так и не понял. То есть по низу все смотрю, вообще нигде никаких подпорок нету. Просто туда дырень и все. То ли она где-то на потолке привязана, ну конечно, сомневаюсь я. Ну на чем держится не пойму. То есть там уже видно пол соседней комнаты. В общем, непонятная какая-то штукенция. Ну что ж, друзья мои, вот наконец-то я решил пол вам показать, потому как я его сделал первым, потом начал делать стены, потому что старый пол, сами видели, там ничего не подметешь, не уберешь, поэтому решил сделать вот так вот пол, потом уже занимался стенами, сейчас хоть немножко прибрался. Ну, в принципе, что могу сказать, вот он сколько уже стоит, наверное, недели 2 или 3. То есть, ну, ничего не скрипит. То есть, количество саморезов видите сами, да, то есть, вот каждую доску идет, и вот на одну фанеру по 5 саморезов приходится. В принципе, ничего не скрипит. Получилось, не скажу, что ровно, просто фанера сгладила вот эти вот перепады. Но, например, если я в комнате просто доски притянул к лагам, то там уже начало скрипеть. Потому как каждая доска шевелится отдельно и все это разболталось. Здесь я надеюсь, что такого не будет, потому как доски уже связаны в единое целое. В общем, вот такой вот пол получается. Вот эти маленькие щели я даже заделывать не буду. Если честно, сначала думал какой-нибудь шпаклевочкой пройти. Но мы у знакомой делали утепление пола и сверху ложили вот так вот тоже фанеру, только сверху с перехлестом еще листы фанеры, и в принципе через линолеум ничего не видно, ни стыков, ни саморезов. Поэтому так, сейчас кину линолеум, так как у нас экономный ремонт, линолеум естественно тоже распродажный, он будет со стыками. Ну, посмотрим, как получится.